Слава Украине, привет всем от Полонского. Если кто-то удивляется, что Штаты, ну, трамписты, по-скотски относятся к Украине, то, ребята, это, в принципе, норма поведения. И вообще я боюсь, что у Штатов такое вот наблюдалось ни разу, ни два. Сейчас вот Штаты, судя по всему, приняли решение слить курдов. То есть не только Украину они хотят, как говорится, слить и самоустраниться. При этом не забывают обязательно потребовать у нас доступ к нашим полезным ископаемым. Конечно, вот мы вас сильно ждали. Вот. Но они еще издают курдов точно так же. Значит, смотрите, что сейчас происходит. Сирия, как страна, сейчас разделена на несколько анклавов. Ну, по большому счету, будем говорить, на два анклава разделена, крупных. На востоке находятся курды. Восток имеется в виду, это граница с самым востоком Турции и граница с, скажите мне, с Ираком. Вот. Всю эту довольно большую и, кстати, нефтеносную часть Сирии контролируют курды при помощи Соединенных Штатов Америки. Да. У американцев там несколько военных баз, и вот американцы не с доброго дива просто взяли и начали сейчас эти базы эвакуировать. Трамп, ну, посчитал, что не нужно, да, они там не нужны. Вот. И курды сейчас в шоке из-за того, что их предали. Вот одна из цитат курдских руководителей в Сирии. Эта эвакуация непостижима. Она наносит ущерб в войне против ИГИЛа и дает свободу действий людям президента Ахмеда Аш-Шара. Ну, это Джулани. И Турции, которые присматриваются к Восточной Сирии и к ее нефтяным месторождениям. При этом по ту сторону границы шиитские ополченцы в Ираке также могут этим воспользоваться. Да. На сегодняшний день курды действительно контролируют на востоке Сирии очень серьезные нефтяные месторождения, которые являются жирным куском. И американцы, в очередной раз самоустраняясь с политической арены, в данном случае с военной арены, оставляют курдов один на один с такими большими друзьями курдов, как турки, и с центральным правительством в Дамаске, которое опять-таки поддерживается турками. И надо сказать, что они ни разу, ни два воюют. Турки, ну, вообще у них такая политика, что курды это и не нация, это турки. Вот и все, да. У арабов по отношению к курдам приблизительно такая же вот позиция. Вот. И если американцы оттуда уйдут, ну, практически гарантированно через некоторое время там начнется война между курдами, сирийским центральным правительством и Турцией, которая будет поддерживать сирийское центральное правительство. Силы абсолютно, знаете, несопоставимые и близко даже. Всего курдов там в Сирии 10% населения. Там около 2,5 миллионов курдов, да, всего. Понятно, что у них служат и мальчики, и девочки, служат абсолютно все, но все равно. Военная мощь Турции, а также, если они передадут, а они таки передают центральному правительству в Дамаске очень много оружия, они их просто раздавят, курдов. И это будет, в общем-то, к удовольствию Турции, потому что Турция, я же говорю, она крайне жесткую позицию от курдам занимает. Более того, курды имеют свои анклавы в Турции, которые постоянно смотрят на то, чтобы отделиться. Плюс у курдов очень большое количество, знаете, земли в северном Ираке, где тоже полно нефти. И тут может быть вообще со стороны как турок, так и арабов нанесен с двух сторон удар по курдам, с тем, чтобы, как говорится, решить, как они считают, курдский вопрос, и вот закрыть вопрос о возможном курдском национальном государстве раз и навсегда. Плюс, конечно, хорошо заработать, потому что, еще раз говорю, если что на востоке Сирии, что на севере Ирака полно нефти. И все, это значит, устранишь конкурента, плюс, как говорится, еще на этом хорошо и заработаешь. Но тут еще вопрос в следующем. Это же опять-таки вопрос доверия к Соединенным Штатам Америки. Посмотрите, курды, когда нужно было бороться с ИГИЛом, они вас поддержали. И они боролись с ИГИЛом. Да, они боролись для себя в том числе, понятно.
Но они вас поддержали, они поддержали в военном плане, они все, что могли, то делали. Сейчас, когда пришла пора поддержать курдов, что делает Трамп? Ха, как в Украине. А мне, говорит, надоело. Да ну его в баню. Я вот пошел в гольф. Какие курды? Какая Украина? Да пошел все в задницу. У меня он кепку дурацкую натянул, сделано в Китае, написано МАГА. И пошел, значит, шмыцкать гольфом. Вот чем он занят. Вот и все. Кстати, это еще и пощечина Израилю хорошая. Я вам объясню почему. Дело в том, что на Ближнем Востоке курды это единственные природные, и, скажем так, естественные союзники Израиля. И если, не дай бог, с курдами на востоке Сирии расправятся, то теперь, как говорится, вся мощь Турции может уже быть направлена против Израиля. Не зря там в Турции говорили, что в случае начала войны они будут в Тель-Авиве за 72 часа. И знаете, кто его знает. Тоже военная мощь Турции и Израиля несопоставимы. Вот. Ну, конечно, они сами не будут его атаковать, но при помощи, допустим, того же правительства Джулани вполне себе могут. Вот. Тем паче, что Израиль опять наделал глупостей и захватил в Сирии, получается, в юго-западной части Сирии, напротив Дамаска как раз, поназахватывал еще территории, дополнительно к голландским высотам, которые Израиль оккупировал еще в 1967 году давным-давно. Да? Сейчас он еще зачем? Чтобы против себя настраивать. Ну, у вас получилось. Вот. И получается, что вот, да, сейчас Штаты, как говорится, смываются оттуда, говорят, хрен с курдами, нам плевать. Израиль теряет единственного союзника, который там был на Ближнем Востоке. Большой привет, кстати, израильтянам, которые целовали в попу Трампа. Вот. А это же еще не все. Состоялись переговоры между Штатами и Ираном. Иранцы говорят, что переговоры абсолютно замечательно, положительно суперовые, все было замечательно. Знаете, о чем договорились? Еще поговорить. А пока что иранцы создают атомную бомбу, а американцы не дают Израилю делать никаких движений в отношении Ирана. Да, военных движений, конечно. Ну, это и правильно, потому что, опять-таки, несравнимая территория и так далее, и так далее. Израиль с Ираном, увы и ах, не сравнить тоже. Иран в десятки раз больше и помощнее. Ну, это очевидно. Там под 100 миллионов человек, а там, наверное, 8. Вот так. Да, то есть ситуация для Израиля складывается печально. Штаты, увидите, они сейчас Трамп кинет курдов, потом у него будет какой-то договорняк, там шуры-муры с Ираном, они в результате что-то там замутят, да. Иран останется при атомной бомбе, они еще и Израиль кинут. Но будут рассказывать, расписывать, как они дружат, какая же там дружба, да, все. Они будут ездить в кипе, стоять возле стены плача, там будут это все будут делать, но кинут.